утонуть в глазах, обнаженными водами захлебнуться и залечь на дне навсегда. Хочешь, притворюсь птицей и расправлю крылья, и подставлю лицо ветром, потому что не страшно падать в твои руки. Они сильнее всех на свете гор. Разбиться о твои ладони без остатка. Хочешь, превращусь в снежинку, случайно залетевшую за ворот пиджака, чтобы таять от пульсирующей вены и запаха шеи, который, как морфий, сводит с ума. Тлеть сигаретой в губах и вкусе сладкой горечи. Так хочется жить в тебе. Так хочется жить в тебе. Так хочется жить в тебе. Едва дыша. Это стих называется «Хочешь». И можно сборник, пожалуйста, ваш покажите сборник. Автор Вероника Нерло. И сборник называется «Обнаженная вселенная». Пообещай мне, милый, что мы никогда не станем скучными, что не устанем друг от друга. Пообещай мне, что не настанет того утра, в котором ты меня не поцелуешь. Пообещай, что не постареем, не увянем и не будем смотреть друг на друга пустыми глазами. А давай все страхи отпустим, как когда-то запускали воздушного змея в небо. Танцевать под звездами, загадывать желания, чтобы мы никогда, никогда не расстались. Топить друг друга в нежности взгляда, и если и придется плакать, то только от радости. А давай будем смелыми, заведем кота или вырастим дерево, или сорвемся, за город уедем, потому что молоды. Потому что можем мы. Ходить босиком по свежей влажной траве, давай голышом купаться, убегать, хохотать, дразниться. А может, на кухне обои сменим? Тебе нравится фиолетовый? Нравится. Круто. Прекрасно. А ты учишься каждый день жить.